Вот, выпускаем бычков на прогулочку утром. Сейчас напоил их. Сейчас там в кормушке будем раздавать мы комбикорм. Раздадим и через часочек будем загонять. Давно не снимал видео, все некогда было. Ну вот, бычки, в общем, хотелось бы рассказать, что бычки у меня болели кашлем, кашляли они. Вот, получилось как? 16 быков я брал с одного места, мне привезли, все нормально с ним было. А 2 бычка привез с другого места. И вот 2 бычка, у них, как бы я их когда брал, у них сопли были. Вот. Ну, так как опыта больно-то не было, тот хозяин, значит, мне сказал, что это такое бывает, как бы сопли, то, что сейчас они на машине проехали, как бы на ветру немножко вот сопли потекли у них. Но это было, еще снега не было, это было 2 месяца назад. Вот. Ну и вот эти 2 бычка заразили остальных. Все стали кашлять. Амоксициллином колол, не помогло. Так, потом все-таки я нашел антибиотик. Риностоп называется. Вот им уколол. Он колется 2 раза. И как бы кашель прошел. Но у некоторых потом все-таки оставалось еще сопли. Кашель перестали, но где-то у бычков, у 5 бычков где-то еще сопли были. Их еще долечивал. Можно флорексом тоже. Вот потом остальных я флорексом еще долечил. Флорекс это то же самое, что и пневмостоп. Там действующее вещество одно и то же. Но флорекс даже еще лучше. Там вспомогательные вещества в нем дополнительно еще находятся во флорексе. А пневмостоп там одно действующее вещество, по-моему. Вот. Ну, пневмостоп 1300 где-то, по-моему, стоит 100 мл. А флорекс 1900. Также колол я их айсидивитом, витамины давал, цитровитом, но это все в разное время, с промежутком где-то недели 3. Элеовитом также колол. Вот, как бы витамины дал я им. Сейчас комбикорм добавляю, также немного мела добавляю. Мел перемешиваю с филуценом. Примикс такой есть, филуцен. Вот, с мелом перемешиваю этот примикс и понемногу добавляю с мелом. Ну, как бы сейчас, можно сказать, бычки акклиматизировались. Болеть перестали. Но еще у них еще одна напасть. Как бы одна беда не приходит, одна, как говорится. И все-таки у них еще лишай появился у них. Вот, сейчас, например, около глаза, поражение около глаз. Вот. Ну, уже неделю назад я проколол, значит, прививку сделал от лишая. То есть она можно, когда прививаешь, если они не заразные, не больные, то там маленькая концентрация дозы, маленькая идет. А если уже заболели, там уже терапевтическая доза, уже тройную дозу дал. Вот. Где-то у меня видео есть, как я разводил. Там с физраствором ее разводится, натрий хлорид. С натрием хлоридом это прививка. Она, значит, у меня 2 тюбика было, у нас по 40 доз. 4 тюбика по 40 доз. Вот на первый раз всех проколол я, разводил 2 тюбика по 40 доз с физраствором 100 мл. 2 тюбика на 100 мл раствора. И, значит, вот на 18 голов я вколол им по 5 кубиков. Получается там 2 тюбика, каждый тюбик по 40 доз. Вот эти 2 тюбика развел с физраствором. Все вылил в 1 тюбик 100 миллилитровый, ну, физраствор. Все перемешалось и колол по 5 мл каждому. И вот еще через 10-14 дней проколоть нужно еще раз. И где-то через
в течение месяца у них должно эти болячки все отпасть и появиться там волосяной покров. Ну вот около глаз, у некоторых там немножко даже на спине видно поражение от этого лишаем. Вот. Сейчас комбикорм я сейчас даю им волю. Первые, как только купил их 2 месяца назад, я комбикорм давал помаленьку. То есть там по одному ковшику 500 грамм. Потом постепенно стал прибавлять там по 2 ковшика, по 3 ковшика. И вот в течение, сейчас вот уже они где-то около 2 месяцев находятся. Сейчас уже даю волю. То есть насыпаю комбикормом. Я им насыпаю, значит, комбикорм овес с пшеницей 50 на 50 дробленый. 50% пшеницы, 50% овса. Вот, все перемешивается, дробится мелко очень. И насыпаю им вот в эти кормушки. Если погода теплая, позволяет, ветра нет, то вот насыпаю, и весь день у них комбикорм до вечера находится. Потом еще вовнутрь там, внутри кормушки, вовнутрь еще досыпаю на ночь. Ну, на вечер. Вот. Сено даю также в правую часть от кормушек, комбикорм в левую часть. Вот также еще в рулонах ставлю. Вот сюда рулоны кидаю. Вот тут они растрепали. Ну, я специально как бы подсилочку им, чтобы полежать можно было. Это как бы сено такое луговое. Вот. А в кормушке даю сено получше, люцерну даю. Также солому давал овсяную и ячменную. Также солому вначале ели хорошо. Ну вот стал сено давать, все, они от соломы отказались. Солому перестали есть, хотя до этого очень хорошо ее ели. Прям все проедали полностью. А как только давать стал сено, люцерна, хорошее сено, все, они солому перестали. Вон рулоны еще стоят там. Несколько рулонов соломы. 2, наверное. Даешь, кормушки полны, они даже не едят. Сейчас туда тоже привез люцерну, поставил. Буду давать им люцерну в кормушке. Но это когда погода хорошая позволяет, то там будем раздавать. А так, вот сейчас они комбикорм поедят. Немного насыплю там. Потом загоню.